Часть по, вій... по першій першому війні. Не буду вас задерживать і лайк, подпишитесь ми мене. Після того, як я приїхав з війни, я прийшов в свою лабораторію. Я дуже довго працював, щоб создати пушку яка буде дуже сильна А ви 2 тижні у мене це вийшло. Що, на кинеш, що я зміг создати цю пушку. Теперь я смогу хорошо дать отпор. Я смогу дать отпор за за капитана и всех остальных. Надо отправлять сюда. Кину на пушку в чик. Все, упаковал, можно отправлять. Так, все я подъехал нужно пушки эти опушки. Все опушки нужно О, вы все живы. Да, я принесу их лекарню, и он этом поужал, уже пару недель, и поправилась. Так. И те тоже? Да, все поправились, и у нас тут ты шутки. Все новая пушка, которую я создал, чтобы дать хорошую отпуск. Я пишу. Будь осторожнее, потому что он может быть будет опасным. Добрый. Так, хорошо, солидные Там отпор за этих желтых. Первый получил, вот танки уже пиздил. Я покажу все, что можно. Я покажу все, надо уничтожить их. Всё, танки уничтожены, не нужно ворта-тося. Надо просто пушку обратно пустить в карман. Всё, можно идти. ты справился? Да, я думаю, что дал отпор на пару на недельку на чешу. Не, далеко не так. Скоро он выпустит пару роботов в бой. Ой, не роботи, а пару вертолетов военных. Ничего, создам робота и да, мой отпор. Ну, добрый пока можно ехать, я поеду. ну брыдь, а мы тут построим, покажу. хорошо. <плес> после того, как я приехал, с войной, я начал всю разработку робота. и спустя три недели у меня большой возраст. Фух, я с тринадцати уже не трудаю, чтобы создать его, вот я сдал. Я зможу, да, это хороший отпор. И, и... Что ж надо отправлять новину? Так не надо отправлять в новину в роботе. Вс, я сказал в роботе. Да, ч уже новин, если. Ну, чувак, ты звук, ты что, за то в роботах? Конечно, создал. Так иди разберись с нами, Хорошо, да. <звы> так, перчим. Я, бум, я заметил одну деталь. Вон Я типа, я уже все перебил. Хм. Ну, походу, что сух. Чи, может, нет. Нет, я всех перебил.

Ничего, всех завалил, А но я заметил одну страну, какую. То, что вы заметили сами, что такие свиньи просто без шлема. И, как мне кажется, эти свиньи, которые без шлема, то этих свиней слабо, то из-за этого можно теорию, что у них слабое место это голова. Из-за цього декики, из-за этого свиньи и, и члены, чтобы защитить свое слабое место. Ну, это может быть. Скорее всего, так все и есть. А пока что надо все это размышлять. Я поехал, я, короче, пошел на роботе. Может, я еще заведую до вас, если треба быть. Ну, Так, приехал у можно и подумать насчет той ловки. Зара я попробую найти. Я попробую найти информацию про свиней. Через 15 минут я нашел эту информацию. Та, да, слабе місце, в свиній ця голова. На не вони йдягать Лени, щоб захистити своє слабе місце. Я попробую вичислити ID, де знаходити їх найголовніший капітан. Так. Я знайшов ID. Але це дуже деве. Я точно мне будет сложно. Но я должен затопить. Правильно рач и еду. Думаю, вам понравилась эта серия. Ну а скоро вы побачите продолжение, как наш главный герой Майкл отправится на поиске того самого капитана. Ну а с вами был 4К. Поставьте лайк, подпишитесь.